Так, трошки витягнули сюди, тепер... Сейчас. Ты понял, что Пусть пока стоять. держать одной этой, придержать, чтобы достать рог? Смотри, его перевешивают на ту сторону. Если ты вилу тут поставишь, его будет туда клонить, он наебнется отсюда. Так сюда, ближе сюда. Да, вот под вот эту лапу надо заехать. Клац вот так вот где-то, чтобы он зашел. Но он же То не есть, заедет, пока тут рог. ну понятно. Ну, надо То есть ему сейчас одна придержать. вилла вот здесь, вторая вот здесь. А, или бревна поставить. Да. Давай роклой на вилы, чтобы ее снять отсюда. Опусти вилы, Керя. Поднимай тогда рог больше, еще досок положить. Повыше, чтобы было? Или как? Давай. Стой, давай так ее, блядь. Аккуратно, чтобы она не побила. О. Посмотреть проход, пролазит ли он там. Тут да, тут пройдет, а вот там надо вытаскивать.